Я тоже служил на флоте, я тоже памятью полн о той бесподобной работе на гребнях чудовищных волн. Тобою, ах, море, море, я взвинчен до самых жил, но, видно, себе на горе так долго тебе служил. Любимая чуть не убилась, ой, мама, родная земля, рыдая о грудь мою билась, как море о грудь корабля. В печали своей бесконечной, как будто во свет кораблю, шептала: «Я жду вас вечно», шептала: «Я вас люблю». Люблю вас, какие звуки, но звуки ни то ни сё, и где-то в конце разлуки забыла она про всё. Однажды с какой-то дороги отправила пару слов: «Мой милый», ведь так у многих проходит теперь любовь. И все же в холодные ночи печальней видений других, глаза ее близкие очень, и море, отнявшее их.